Чи підтримають європейські лідери Макрона в бажанні надати Україні дозвіл наносити удари по російській території? Ну, тут зі сторони Кремля буде давление. Ну, они ж уже сейчас там в опять могут, да? Для них это шок. Ну, кто-то да, кто-то нет, кто-то будет Що принесе Украине визит Зеленского до Испании, та Португалии. Ну это помощь, смотрите, помощь. Сколько могут, и она будет идти, она будет увеличиваться, да. Португалия. Португалия, Зеленская, Португалия, что даст по Тут теж практически такі ж, смотрите, карти випали, да. Ну, то есть однозначно візит очень хороший. Ну, Продуктивний з точки зрения помощи для України, да. чи отримає Україна боєприпаси від Чехії протягом найближчих двох тижнів? Тут оно может партиями идти. И вот какие-то партии будут идти быстро. Я бы сказала, что уже что-то в дороге, что-то будет идти. А что-то, видите, что-то попытаются потом как-то сделать так, чтобы за счет определенных, ну, опять же, Кремль за счет своих людей попытается это затормозить. Но, ну, во всяком случае, что-то будет идти однозначно. Чи справді ЗСУ знищили надсучасну радіолокаційну установку в Луганську під час нещодавнього точкового удару? Ну да, це щось современне. Очень, да. к этому довго, ну так. Чи й досі РФ використовує заборонену хімічну зброю на фронті? Она не только использует на фронте, она еще что-то, видите, добавляет в ракеты нам. Вот то, что мы, когда летит на нас, падает там в воду, и определенные симптомы, болезни какие-то, ну, люди по-разному воспринимают это. То есть, да, даже вот такие пакостные методы. И было у меня, что они к дронам что-то тоже присоединяют такое. И писали даже в комментариях, что вот то, что касается нуля, они взрывают типа какого-то газа, что ли. Ну что-то типа такого, которое тоже негативно влияет на здоровье. То есть со всех сторон. Чи справді росіяни почали активно використовувати заборонену термобаричну зброю на Харьковщине? К сожалению, да. Ну, естественно, они ж этого не признают. Да. Таким образом, пытаюсь ну, очень такие агрессивные негативные действия, знаете, подтолкнуть Украину к переговорам, ну, вот к тому, что им надо, одним словом. К сожалению, да. Чи несуть загрозу для України – спільні російсько білоруські військові навчання? Так же, как и раньше, они говорят. Вот на ближайшее время, так как и раньше, это вот этот демарш около границы. Ну, показать вроде, да, отвлекающие маневры, что может быть, мы вот прямо готовы, мы уже будем. На самом деле, это не сейчас. Ну, то есть, если опять же мы говорим, не сейчас, у них сейчас ресурсов мало для этого. На ближайшее время я не вижу этого. Чи відреагує НАТО на поранення польского прикордонника на кордоне с беларусью Я говорила, кстати, что они будут какие-то диверсионные действия устраивать вот, со стороны Беларуси. И причем какие-то такие пакостные действия надо ожидать. Тут не вторжение, да, такое, а вот как какие-то пакости. Это касается не только Украины, но вот Польши там и стран Балтии. Дрейфируют надо на ранения. Еще надо каких-то выпадов ждать. Но я не вижу, как всегда, чтобы была такая реакция прямо. Только что они делают, я так понимаю, со стороны Польши они там усиливают, усиливают меры безопасности. Правильно делают. Навіщо Россия перекинула до Білорусі боевые вертолеты у великій кількості? С одной стороны, как манипуляция, да, но это они, с одной стороны, это они на, на время на какое-то, да, на, на перспективу делают. Одним словом, они где-то сейчас наращивают, пытаются нарастить мощь, опять же, чтобы отвлечь сюда украинские вооруженные силы что у них в планах? Вот, к сожалению, понимаете, здесь идет опасность, опасность обстрелов. Остается опасность обстрелов. Оно висит под вопросом. Так наращивают мощь. Чи продовжиться просування ворога на покровському напрямку на Донеччині протягом найближчих тижнів? російських військ на ну, От к сожалению, по чуть-чуть вони -чуть, по чуть -чуть, двигаються. Тут ну, по-другому ніяк не можна сказати. быстро они не могут быстро у них ресурсов нет для видите быстрого продвижения у них нет ресурсов все что касается этого направления обстрелы нагнетание страха ну везде но это же как в Украине да то что мы видели на Харьковщине создать панические настроения вот ну, в таком плане, что все плохо, все плохо по итогу Ищет, ищет пути, как договориться, чтобы это было быстрее. Предатель, ну, предательские путем предательства. Сейчас посмотрим по итогу. Сейчас они тут все это рассказывают, то, что мы и говорили. Смогут быстро продвинуться российские войска по Покровском направлению? Смогут быстро продвинуться. Быстро пока нет. Но, к сожалению, вот по чуть-чуть, по чуть-чуть, да. То есть будем сдерживать, сдерживать будем на сегодняшний момент. Вот потом будем смотреть, потому что пишут комментарии. Посмотрите на 3 там на четыре месяца это направление. Сейчас очень быстро все меняется. Сейчас просто невозможно. Тем более что э, у них тут тоже есть какие-то планы и эти планы у них под вопросом. Они тоже пытаются оттуда стянуть резервы отсюда. Ну, в общем, быстро все меняется. Дай Бог, чтобы не в худшую сторону. Чи вдасться зупинити просування росіян на Донеччині протягом місяця? Остановят. Они вот сейчас и спешат. Это понятно, вот даже по картам видно, почему они спешат. Это то, что Украина получает помощь. Но, к сожалению, опять же, Донецкая область, все, что касается там, где они продвигаются и все, что рядом, это просто море бавовны. Ну, по другому же они не могут. Видите, даже вот здесь донецкое направление, да, вот здесь будет такой момент, тяжело им продвигаться. Вот все равно, несмотря ни на что, у них э, нехватка ресурсов. И где-то они все равно будут отходить. Уходить. Вот все равно уход показан. Чи наступ России на Харьковщину остаточно провалился? Да. Они рассчитывали на другое. Давайте так, здесь есть такой элемент, я уже говорила. Э, провалился, да мы потом узнаем с вами. Здесь еще тут нельзя сейчас полностью рассказать все, что можно. Но это, я уже говорила по картам, это самая большая дурная их ошибка. Было Сунуса в этом направлении, несмотря на то, что они имели там успех. Чому росіяни стали значно рідше атакувати Одесу та Одеську область останнім часом? Чи є загроза обстрілів? Загруза для Одесской области. Загруза для Одесской области. Одесса, мама. Загруза есть. Избегайте людных мест в ближайшее время. Вот прям везде есть угроза. Она остается. Особенно вот места отдыха Одесса. Там же у вас красота несусветная места отдыха, места большого скопления людей. То есть, как бы, ну, как для всей Украины опасность остается. Почему? Ограниченные у них возможности появились. Видимо, все, что связано с к Крыму, или же откуда они наносили удары. Ну не расслабляемся, Одесса. Чи отримає Україна нові системи ППО від Іспанії протягом місяця? Ну, это не так быстро может быть, да. Видите, если бы это только зависело от Испании. Испания готова хоть сейчас их да, передать быстро. Она понимает, Испания то, что происходит в Украине. А есть еще, там, видимо, у них как-то надо получать согласование или разрешение. А вот там, ну, как бы тянут время. Чи будет эффективной стена дронов, которую створюють в Европе, чтобы защитить кордоны от российской агрессии? Ну, давайте так. Нет, она неэффективна. Здесь тоже есть какая-то манипуляция, какой-то обман в этом. Но пока они не планируют, видите, двигаться в этом направлении, нет. Но четко надо понимать, что у них планы-то остались. Планы остались те же. Здесь надо усиливать не, дрон, не стеной дронов. Ну, то есть она сыграет какую-то свою роль на какой-то период. А, а то, что касается ракеты обстрелов, если мы берем гипотетически, не дай бог, если Россия наберется сил, да, ну, подвести войну в Украине, надо рассматривать варианты, под... все варианты, потому что планы у них остаются все те же. Чому Швеция пригальмувала поставку винищувачів гриппан для Украины? Но ну, опять же, тут идет некое давление. Вот опять давление. Я же говорю, что страны они согласовывают. То есть они говорят, они, допустим, говорят искренне. Вот надо не говорить, не обещать, а просто поставлять. Когда в информационном пространстве ты говоришь э э э и сразу же вставляют палки в колеса, но ну, если грубо говорить. Те, кому это надо. Не говорите, просто посылайте. Чи справді постачание в Украину F16 в відкладається? Ну, я бы прямо не сказала, что оно откладывается. Если мы говорим о том количестве, о котором ну, действительно нам надо, то есть здесь ждут какого-то момента. А может, уже и не надо их поставлять? Ну, вопрос так стоит. В том количестве. Мы, мы говорим про количество. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.